Есть решение президента о том, чтобы каждая область включилась в восстановление Славянска. И есть доруч... доручение премьер-министра сегодня, я его вчера его получил вечером, в 10 часов, уже в письменном виде, о том, что каждый глава областной администрации, ну таких как. Каждый глава областной администрации должен помочь Славянску в его восстановлении всех коммунальных служб. Мы привезли много, ну, как бы, различный ассортимент. Здесь и макаронные изделия, и, и овощная группа, и молоко. Ну, вода уже, да, стоит. Эта машина, скорее всего, если процентов 25, это льет воды здесь, а дальше поедет в дальние микрорайоны, а мы здесь подождем. И она поработает там. Сегодня было уже по поручению президента Украины. Здесь уже проходило совещание. И он э, дал четкое доручение, как только возобновляется электрообеспечение, сразу же должны работать на, в тот же день банки и казначейство. И пенсионный фонд. А, сегодня здесь были представители Ощадбанка, пенсионного фонда, Державного казначейства. И поэтому тут дело уже не за этими службами, они находятся все уже у вас. Здесь был, были с Киева. Представители, детские выплаты там немножко сложнее. Но, ну, честно говоря, ну, за, за 10 дней все начнется. Все будет функционировать. Мы в Славянске уже четвертый раз. За Практически неделю. Да, за неделю. Стараемся помочь городу возобновить свою нормальную жизнь, нормальную работу, всех его служб как я уже говорил, организован штаб. Есть доручение президента Украины, премьер-министра проведения работ по городу Славянску и Краматорску, где принимает участие Харьковская областная администрация. Специалисты Харьковской области здесь работают с сегодняшнего утра с 11 часов, которые принимают участие в дефектовке, Здесь находится также с утра мой заместитель Хама Василий Васильевич. Здесь машина одна пришла Харьковской областной администрации, которую увидели это 19 тонн различных продуктов. Также за речи большое спасибо привезло Купинский молококомбинат молочную продукцию. Их, их хлеб это хлеб ничьи. Мы помогаем нашим соседям. И я считаю, это благородно. Мы серьезную работу провели по городу Светогорску. Я считаю, что Харьковская область и Харьковская областная администрация и наши все специалисты сработали правильно, достойно. Мы наладили нормальную жизнь в Светогорске для тех людей, которые переселяются с места боевых действий. И здесь большое спасибо всем районам, которые находятся вдоль административной границы. Это и в первую очередь и Изюмскому району, и городу Изюму, и Боровой, Боровенково, Купенск, Двуречная, Лозовая. Всем, кто принимал участие и принимает участие в нормализации работы данного региона Донецкой области. Большое спасибо. Совещание проводилось для того, чтобы определиться с тем, какие объекты жизнеобеспечения требуют первоочередного внимания и, соответственно, восстановления. Те специалисты Харьковской областной администрации, Харьковского городского совета, которые прибыли сюда, в город Славянск, совместно со специалистами Славянского городского совета провели исследование тех объектов энергетики, водоснабжения, водоотведения, теплоэнергетики, объектов жилищно-коммунального хозяйства, других. И, соответственно, составили перечень проблем, которые требуют неотложного решения. По результатам совещания было дано поручение составить планы мероприятий по каждому направлению, соответственно, определить потребность как и э, в человеческих ресурсах, так и в материальных ресурсах.